Так, всем привет. Машина Volkswagen B5. Проблема вот такая. Скрип руля. Скрип, когда поворачиваешь. Блин, неудобно. Ужасно скрипит. Будем искать причину. Вот так вот. Ничего, найдем. Скорее всего, это сайлентблок какой-то. Вот так лучше. Ну, слышно, хорошо слышно. И когда едешь на кочках, вообще ужасно. Так, продолжение видео. Нашел то, что скрипело. А скрипела вот эта вот штука. Вот она. Вот эти вот сайлентблоки. Она вот здесь вот тут она. Вот так вот стоит. Вот. Косточка, или как она называется, не знаю. Ну, в общем, не была вся проблема. Ее только убрал. Даже когда крутил, она сильно скрипела. Ее только убрал, и все наладилось. Скрип прошел. Заказываю новую косточку. Или эту штуку. Вот. И все. И все будет хорошо.